Всем привет! Вот такое пополнение у меня появилось. Полезный девайс, пусковое устройство для автомобиля. Еще его называют Powerbank. Давайте вместе с вами его распакуем и осмотрим. Вот, оно идет в такой вот коробке, в чехле с удобной ручкой. Внутри мы имеем кабель для зарядки самого устройства, пусковые крокодилы, плюс-минус, ну, и само зарядное устройство. Вот инструкция. Вот наше зарядное устройство. Видите название производителя. Здесь у нас есть разъем для подключения пусковых проводов. Все. Мы готовы запускать наш разрядившийся автомобиль, так сказать. Что здесь еще есть? Здесь есть USB стандартный, USB разъем Type-C. Через него вы можете заряжать ваш ноутбук, который поддерживает зарядку через разъем Type-C. Есть фонарик, очень в принципе удобно, если вы там где-то подсветить что-то под капотном пространстве. Индикатор заряда пауэрбанка. Здесь 4 точки, каждая из них соответствует плюс 25% заряда. Сейчас у меня на 75% батарея заряжена. Размеры 16 сантиметров на 8 плюс-минус и 3 с чем-то сантиметров толщина. То есть какие у нас здесь параметры? Мы видим, что у нас емкость составляет 11100 мАч, или же если переводить в ватт-часов, это 41 ватт-час. Дальше у нас пусковой ток составляет 250 ампер, пиковый пусковой ток составляет 600 ампер. Можно заряжать, как я сказал, планшеты, телефоны, всю вашу технику, которая у вас с собой есть в автомобиле. Видите, несколько режимов работы фонарика, можно его выключать. Для того, чтобы заряжать автомобиль, вы просто подключаете сюда крокодильчики, и у вас есть индикатор на самом блоке. Если вы случайно неправильно подключите, у вас будет гореть красный индикатор и издавать звуковой сигнал бустер. Если у вас все хорошо подключено, у вас горит зеленый и тишина. Если у вас батарея аккумулятора очень разряжена, будет мигать зеленый и подавать этот прибор звуковой сигнал. Для этого мы включаем кнопку Boost, и пусковой ток у нас будет составлять 600 ампер. В принципе, для запуска бензинового автомобиля достаточно в штатном режиме использовать этот Powerbank на 250 ампер. Так как у меня дизель, и всем владельцам дизелей, они знают, что у них аккумуляторная батарея с пусковым током где-то в среднем 720 ампер. И чтобы запустить дизель, нужно побольше пусковой ток. Я перед этой зимой замерял свою батарею аккумуляторную. У меня остаток пускового тока составлял 44%. От 720 ампер это составляло где-то 300 с чем-то ампер пусковой ток. И у меня автомобиль с полтычка заводится. Соответственно, здесь максимальный пусковой ток 600 ампер. Я думаю, для того, чтобы завести дизельный автомобиль, ну, хотя бы Passat 2-литровый, я думаю, его хватит. В чем преимущество такого девайса? Теперь, если в случае у вас разрядился аккумулятор или сильный мороз, он разрядился у вас, или от старости аккумуляторной батареи, вам не надо искать донора, вызывать такси, просить у соседей, чтобы вас подкурили, так сказать, крокодилами.
крокодила не надо возить. Вы можете с собой возить этот полезный девайс, заряжать свои планшеты, девайсы и иметь на запас возможность запустить ваш автомобиль. Также для дизелей очень важно, потому что не каждый проезжающий встречный сможет подкурить дизельный автомобиль. У него просто не хватит пускового тока. Соответственно, это очень будет актуально для владельцев дизельных автомобилей. Время полной зарядки этого пауэрбанка, согласно инструкции, составляет порядка 5,5 часов. Ну, в принципе, пользоваться ним можно, согласно инструкции, в диапазоне температур от минус 20 до плюс 55 градусов по Цельсию. Заряжать необходимо пауэрбанк при комнатной температуре от 0 до 55 градусов по Цельсию. Поэтому, если у вас будут какие-то вопросы, пишите в комментариях, отвечу, если что забыл